тот день никто еще не ведал, что этот день решает все, что вся земля в распятии этом спасение обретет свое. Никто. Лишь я знал продолжение. Я знал, что будет через час. Я знал свое предназначение. Я сквозь века смотрел на вас. Я стал вам дверью во спасение, когда мне было 33. Я видел ваше поколение и слышал тихое «Прости». Я стал для вас водой и светом, но знал, что приготовлен крест. В тот день я знал, что буду предан. Я знал, другого пути нет. Я знал, что время уже вышло, что остаюсь совсем один, что смерть над городом повисла, что этот час невыносим. Я слышал крики. Он предатель. Убей его, пусть он умрет. Они не знали, что Создатель их наказание несет. А я молчал. Еще немного. Вот занесен мой первый гвоздь. Какая боль, как крови много. Свершилось. Наконец, сбылось. Сухие губы, я прикован, мне не вздохнуть, я над землей. Приговорен, избит, оплеван ожесточенную толпой. Я в той толпе тебя увидел, ты был среди них, кричал, распни. А я молил отца, прости им, я был посланником любви. Я знал, ты взвесишь свои годы, которые ты зря прожил, так и не поняв, где ты, что ненавидел, что любил. Твои дороги были круты, успех, падение, суета. А ведь хватило бы минуты, чтоб в сердце пригласить меня. В тот день, когда меня распяли, я уже видел твой финал. Твои грехи тебя терзали, за них ты смерти ожидал. Я видел слезы, стыд, смущение. Я видел горечь и вину. Я видел твой конец и тленье. И понял, я тебя люблю. Люблю тебя. Пусть ты не понял, а может, не хотел понять, зачем я все земное горе спешу с собой на крест забрать? Люблю тебя, и только это было причиной того дня. Люблю тебя, пусть безответно, но я решил спасти тебя. Любовь к тебе мне придавала решительность не отступать, стерпеть и вырвать смерти жало, чтобы тебе не умирать. Я знал, что есть в любви победа. Толпа шумела, всюду крик, а я любил, прощал. И это водило дьявола в тупик. В тот день я умер, и свершилось. В тот день я за тебя шел в ад. А небо для людей открылось, ведь грех со мною был распят. С тех пор земля и небо рядом, но пропасть есть длиною в шаг. Тот шаг так прост, шагнуть лишь надо, чтобы со мной быть в небесах. Шаг покаяния, и ты принят. Если поверил ты в меня, к тебе простерта Божья милость. Я оправдание для тебя. Я все тебе сейчас прощаю. Поверь. Я так тебя люблю, что враг украл, я возвращаю. Я новый шанс тебе даю. Твоих ошибок я не помню. Начни же с чистого листа. Что было прежде, смыто кровью. Живи отныне без греха. Живи и помни, я с тобою. Я жив, я в третий день воскрес.
Дыши же впредь моей любовью, а прошлое отдай на крест.